Здравствуйте, дорогие друзья! Я Дмитрий Попов, профессиональный шеф-повар. Я научу вас всем тонкостям кулинарии. Научу вас готовить интересные блюда на вашей домашней кухне. Привет, я Юля Бурковская, я молода сучасна мама. Для меня важно частувати свою семью корисными, а головне смачными стравами. Дякую, Діма, що взяв мене в свої учениці. Розповідай скоріше, що ми будемо робити сьогодні. Сьогодні мені би хотілося підняти тему відпочинку на природі. Ми будемо готувати з тобою універсальне блюдо для пікніка которые подойдут для любого времени года і для любой компанії чудово. Мене завжди цікавило, які продукти брати на пікнік, щоб приготувати все швидко і смачно. Що швидко псується, що повільніше? Які напої до цих э, страв брати? Отже, на певні запитання ми все ж таки сьогодні дамо відповідь. Правильно? Конечно, що на все. ми сьогодні приготуємо сендвічі із дерев'янського хліба з копченою індейкою, дуже сочні і вкусно. А другим блюдом у нас буде кіш з фарелі і брокелі. И с прекрасным сыром. Какие ингредиенты снадобится нам? Начнем мы с сэндвича, и для сэндвича нам, конечно же, понадобится хороший деревенский свежий хлеб, копченая индейка, несколько ломтиков, прекрасный сыр Грюер, соответственно, к ним еще малосольные огурчики, отварное яйцо, крымский лук, горчица, майонез и, конечно же, помидор. Прекрасно, у нас все есть, мы можем починать. Для начала мы отрежем хорошие ломти хлеба. А ты тем временем можешь включить нашу чудо-плиту, чтобы согреть сковороду. Одним порохом пальца я вмикаю нашу богатую функциональную плиту и выставляю на нужную температуру. Куски хлеба нужно отрезать ну, не очень толстыми, чтобы потом было удобно в общем -то, употребить этот сэндвич. А чему самый селянский хлеб, Почему он белый и чему самый такого размера? А, ну, э, деревенский хлеб, он отличается от обычного, в первую очередь тем, что э, он сделан по интересной технологии, э, используется для его изготовления закваска, а не просто дрожжевая опара. Белый, потому что он просто более такой мягкий, нежный, чем темный, и наиболее он подходит как раз таки к копченой индейке. А вот еще подходит наикраще до темного хлебчика? Отлично подойдет буженина. Но ага. у нас белый селянский хлеб, который мы сейчас подсушим на пательне. Да, мы так и сделаем. Она у нас уже нагрелась. Мы ничем не и не олиями. А, нам нужно просто его довести до румяного только с одной стороны. Угу. А, тем временем, пока подсушивается наш хлеб, а, нам нужно почистить лук. Займешься? Да, давай. Держи нож. А я почищу яйцо. Вот мы почистили одно э, вареное яйцо. Э, его мы будем использовать полностью для приготовления нашего сэндвича. А крымский лук мы нарежем очень тонкими кольцами э, в небольшом количестве. Колец 5-6 нам будет достаточно. Мы еще используем как раз-таки крымский лук по той причине, что он не такой резкий, э, как обычный белый. И он сладкий. И он скорее будет дополнять вкус индейки, чем, э, скажем его затенять и давать вот этот характерный луковый привкус. И теперь давай в тандеме ты и я будем нарезать огурчики. И вот вдоль тонкими ломтиками. Яйцо нарезаем просто. Сначала вот на такие дольки, а потом дольки нарезаем поперек. Обычно без каких-то хитростей хлеб приобрел должный оттенок. Снимаем его, я его к тебе помещу. А, и у тебя задача. Скажи. Намазать его горчицей. Только надо один то... кусочек. Угу. И а, делаешь это, набираешь его не, как раз-таки не вот этой внутренней стороной ложки, а тыльной. Так? Да, вот. И его просто получается тогда легче наносить ровным слоем. И снова практичный порады вид мастера Дмитра Попова. Так, отлично. Дим, а можно заменить горчицу на какие то инший соус, например, кетчуп или майонез? Ну, кетчуп я точно не рекомендую использовать для, как соус для сэндвича. Для майонез, если он покупной, тоже нет. Вот если он собственного изготовления, как у нас, тогда, безусловно, вполне можно, и его желательно использовать в смеси. Вот у нас в данном случае будет смесь майонеза с яйцом. Так, майонезик. Яйцо. класть майонезу в яйца наши прекрасного а, красного ну, кольору. Примерно ну, полторы чайные ложки будет вполне достаточно. Дим, а нагадай мне, какие ингредиенты потребны для приготовления смачного домашнего майонеза? Сахар, соль, желтки, уксус или лимон, горчица, растительное масло. Всегда пьетирка. Что вам <laughs> Спасибо. Размешиваем аккуратно эту историю, чтобы, в общем, не развалить. Не нужно делать так, чтобы яйцо плавало в майонезе, а просто чтобы оно было смазано этим майонезом. Вот как у меня сейчас. Именно. Так, еще далее. Прекрасно. Так, дальше нам нужно нарезать помидоры и сыр. В данном случае мы берем сыр Грюйер. Так, я решил его нарезать. А вот так вот, тут, ты правильно его положила для себя, тонкими ломтиками. <гум> а, только нужно сначала все-таки срезать вот эти вот, или нам их впоследствии придется обрезать, или <гум> нужно сейчас сразу срезать вот эти вот темные Крайчики? края. Да. <гум> а я нарежу помидор. Тоже тонкими ломтиками, очень острым ножом. Потому что если вы будете резать недостаточно острым ножом, то вы будете просто давить свой помидор, но не резать. Ну, нам повезло, у нас просто прекрасные ножи, которые всегда в помощь, а не э, портят продукты. Ну и, конечно же, какой сэндвич без хорошего салата? О, який самый салат берем? Мы берем салат «Айсберг». Так как салат айсберг не моется, то, соответственно, вот просто листья верхние снимаются и выбрасываются. А остальное используйте по назначению. Угу. Ломтями, длинными. Ну что ж, Юля, пора э, собирать наш сэндвич. Мы будем делать это на красивой тарелке. Берем сначала несмазанный кусок, да. кладем на тарелку. Э, на него кладем э, яйцо. У -у -у -у. Теперь кладем салат. Mm -hmm. Салат мы вот обильно укладываем сверху на яйцо, немного придавливая это mm -hmm. яйцо. А, то есть количество салата может быть даже достаточно большим. И посыпь немного сначала на орешков. Так. Если они рассыпятся, ничего страшного. Они у нас будут выступать в качестве декора. Mm -hmm. Так. На орешки кладем помидор. Помидор э, мы кладем вот так вот в связке такой, в спайки, чтобы оно друг за дружку они держались. Так, есть. На помидор мы кладем лучок кольца. И тоже э, вот, цельными кольца укладываем в нахлест. Вот. Отлично. Затем огурчики укладываем и все вот нахлест, чтобы оно друг об дружку держалось. Ломтики индейки. Uh -huh. Так. Вот так. Вполне достаточно. И э, сыром покрываем поперек. Тем самым связывая и индейку с остальным сэндвичем. Сейчас он у нас выглядит такой большой горой, но обязательно сэндвич нужно придавить. утрамбуватый Да. Отлично. И теперь смазанный горчицей кусок хлеба сверху и смело, не жалея, только точным движением вниз. Давай твоим точным рухом. Подхрустывает под руками. Наш сэндвич из деревенского теплого хлеба с копченой индейкой готов и, как вы видите, он прекрасно удался. А, ну что ж, Юля, под моим чутким руководством у тебя получился очень красивый а, сэндвич, очень стройный и я считаю, что а, ты просто обязана его попробовать. Не отмовлюся. Приятного аппетита. Так... Завжди найскладніше умістити цю всю прекрасну пирамиду в рот. Ну, ти понемногу кусать. Знаєш, дімочка, я дуже переживала, що цибуля може мені трішечки підпсувати романтичний настрій на пікніку, але ти знаєш, вона надзвичайно делікатно доповнила весь ансамбль смаків і солоний огірочок, і е, такий смачненький помідорчик, і яйця. Дуже вона доречно виглядає. І я роблю е, просто величезні компліменти твоєму вміню дозувати соуси трішечки майонезу і трішечки гірчиці. Те саме те, що зробило цей сендвіч досконалим спасибі тобі. А, це сендвіч? що зробила ти, Юля. І тепер я вмію це і всім раджу спробувати, тому що за лічені хвилини я переконалася, що не треба надзвичайно довго готуватися до пікніка, і тепер буду прагнути опинитися на природі. Що вихідних Сендвіч з селянським хлібом: наріжте цибулину, яйце, огірки, помідор та сир. Намастіть хліб гірчицею. Змішайте майонез з яйцем. На хліб покладіть яйця з майонезом. Зверху додайте салат, горіхи, помідор, цибулю, огірки, індичку та сир. Накрийте зверху хлібом з гіршицею. Вторим блюдом нашої програми буде сьогодні кіш з форелю і броклі із сиром. Я уже заметила, что у нас на столе есть речковая рыба-форель, але что нам еще Для теста мы используем муку 250 грамм, 125 грамм сливочного масла, полторы ложки сметаны, одно яйцо, столовая ложка воды. Прекрасно, ничего сложного, все есть у нас в холодильнике. А для начинки мы возьмем как раз-таки вот эту вот форель, брокколи, лук-порей, э, сыр-ламбер э, и сливки. Сначала мы, конечно же, приготовим с тобой тесто. Одно яичко, мука, дай, пожалуйста, весы. Сегодня мы будем использовать весы для того, чтобы показать вес в визуальной мере, которая будет интересна нашим телезрителям. То есть мы отваживаем определенную часть борошна. Да, 250 грамм. Есть. 256. Ну, несущественная разница, я считаю. Так. так. А, обнуляем. И добавляем 125 грамм масла. Так, uh -huh. 62. Походу, что вот это все. О! О, ты знал. Да. <laughs> так. Теперь. О, яйца. Одной рукой. Попов феерично разбивает ингредиенты однией рукой. <laughs> И, может быть, подсолить? Немножко можно, это не будет лишним. Полторы ложки сметаны и э, ложку воды. О! Прекрасно! Все, теперь это все нужно замешать. Два варианта. Если у вас замороженное сливочное масло, то лучше его натереть на терке. Или же, если оно у вас размягченное, как у нас, то можете его просто вот так вот добавить в муку и хорошенечко размять. Можно делать как Юля сначала, чтобы не пачкать сильно руки, воспользоваться ложкой, а затем уже подхватить сам процесс руками и домесить тесто до нужной консистенции. Так, тесто моя будто консистенции, как на пельмени приблизно. А, охарактеризовать это тесто можно как песочное из-за большого количества масла оно получится у нас очень таким рассыпчатым. Вот мы приготовили тесто и можем приступать к приготовлению начинки. Угу. На тот период времени, который нам как раз понадобится для приготовления начинки, мы можем смело отправить его накрыв полотенцем в холодильник. Чудесный холодильник. Кстати, салат в нем смело может храниться больше недели, оставаясь свежим и не вялым. Прекрасно. Так, ну что ж, Юля. держи нож и повторяй движение за мной придерживая рукой так. очень аккуратно сначала ты ставишь нож ага. на место где ты будешь резать потом делаешь в ту сторону надрез небольшой то есть вот что почему именно в ту потому что если ты начнешь резать в эту, нож может соскочить на пальце а так ты в ту -то толкаешь его от себя так, И дальше вот делаешь продольный надрез вдоль ага. плавника над ним получается немного до головы. Чуть-чуть углубляемся до mm -hmm. реберных костей. Ты ножом почувствуешь, что ты в них утонул. Е. Mm -hmm. yeah. Так, теперь мы переворачиваем рыбу. Так. Нет, мы переворачиваем ее, получается mm -hmm. головой от себя. И вот уже как раз под головы тоже над плавником делаем такой же надрез. Теперь еще делаем э, два надреза, один возле хвоста, вот здесь вот, э, где жаберная крышка, есть еще вот такая вот твердая кость. Ага. И вот под эту кость делаем надрез и под э, плавник. Вот когда мы сделали эти надрезы, уже кончиком ножа, ага. когда ты поднимаешь э, филе, делаешь вот, надрезы кончиком, оно легко сходит. И э, реберные кости остаются на хребте, прикрепленные. Вот этот вот плавничок мы тоже аккуратно вырежем, угу. так как косточки нам не нужны. Вот, Получаются красивые филейки. А долго вообще готовится такая филейка? А, нет, нам ее нужно на сильном огне очень быстро прихватить, чтобы она просто приобрела цвет. И это считанные минуты. А не три. будет сыра? А, ну, она же впоследствии пойдет еще в пирог, который будет печься, и тем самым она дойдет до готовности. Как раз таки в этом случае полностью готовая форель не рекомендуется, так как в итоге она в пироге просто подсохнет. А скільки ми зараз е, отримуємо чистого філе в грамах? Около 300 грамів. А давай я переважу за тобою. От зараз я перевірю. Це він завжди говорить мені, от зараз 300 грамів ми і зважимо. а, Ну, Тут теж два варіанти. Якщо вам лінь чистіть шелухи, Так. То э, есть очень хороший способ избавиться от нее одним буквально движением. Демонстрирую. Делается небольшой надрез, так. не до конца, чтобы э, шкурка осталась. Ага. Оттягивая пальцами ножом аккуратно. О, прекрасно. Так. И быстро-быстро вот такими крупными кусками мы ее просто Зарезаем. А там она не дуже кислява, мы уже все выняли? А, ну, основные косточки мы выняли, а тут остались мягенькие. А, они, по сути, из-за времени приготовления просто разойдутся. Угу. Включаем чудо-плиту. Так, какая температура нам потребна? А, средневысокая. В данном случае шестерочка, семерочка даже. Ставим, разогреваем. Будем жарить на оливковом масле прекрасно и пока греется сковородка я еще очень быстро нарублю лук парей крупненько нормально не надо там какие-то фигуры выделывать парей очень нежный то есть он никак у нас там резко выделяться не будет Но у нас горячая уже сковорода uh -huh. Наливаю легкого масла так, смелее. Распределяем масло по сковороде. Так. И вот оно уже пустило дым, это говорит нам о том, что мы вполне можем туда загружать э, рыбу. Равномерно, по всей поверхности горячей сковороды. Раскладываем рыбу. никаких кучек. Отлично и э, буквально же сразу нужно насыпать сверху лук-порей. уже можешь размешивать. вот легкий румяный оттенок приобретает наша рыба. мешать достаточно, закидываем брокколи. А брокколи по порядне уже видварно у тебя? Ну, мы используем э, ранее замороженное, а mm -hmm. сейчас оттаянное брокколи. А можно в принципе и так использовать? Mm -hmm. Лучше, конечно же, использовать свежие брокколи. Но он не всегда есть на наших прилавках. Но замороженный брокколи есть практически всегда. Mm -hmm. Поэтому его достаточно только оттаять. Ну... Э, вы видите визуально, сколько я добавил. Но если в весовом эквиваленте, это около 200-250 грамм. Мы немного присаливаем нашу начинку. Конечно же, перчим. И перемешиваем. Дуже пахнет. И все, yeah. э -э наша начинка готова. Легкого цвета, румяного. Э -э к ней мы сейчас забьем одно яйцо. В него немного соли. Так. Для того, чтобы она лучше взбилась. Uh -huh. Нам в этом поможет наш друг и соратник блендер. Пора доставать наше тесто. Давай. Этого количества теста вполне будет достаточно на целых два киша, поэтому мы возьмем половину. Ты уже очень хорошо знаешь процессы. У меня просто очень хороший учитель. Сначала важно сформировать очень ровный шарик, по возможности, чтобы он потом раскаталось очень э, в ровную лепешечку. Треба, чтобы оно было, такое а, Важно добиться диаметра формы. Можно раскатать чуть-чуть больше э, диаметра формы, и потом просто аккуратно ножом э, срезать. Лишние э, края форму немного смажем оливковым маслом. Э, вообще-то она у нас имеет покрытие. Uh -huh. вот, но э, дополнительно как говорится киш маслом не испортишь. Uh -huh. Uh -huh. так как тесто очень нежное, его нужно вот просто на руки на набрасывать и потом именно накладывать на форму, uh -huh. не укладывать форму, а на него ложить все далее? А дальше мы накладываем нашу начинку. Е. Так, теперь раскладывай ровненько. Так. По всей площади э, нашего теста. В размешанное яйцо мы добавляем 120 граммов сливок. Так. А, немножечко просто размешаем. О. Угу. И вот этим мы. Заливаем. С помощью терки затираем э, полностью все сыром. Слушай, а как рясно треба притрусить нашу страву? Может уже достаточно? Э, нет, нет, сыра должно быть очень много. Самый завершающий и ответственный этап. Отправляем в духовку. Та-дам! Температура э, уже выставлена у нас на 170 градусов. Так. И отправляем мы его на 30-35 минут. Ну что, Еленка, наш киш Лорен готов. Ура! Надо доставать. Вин пахнет и вабуть. Давай его сыды скорейше. Mm. Навіть не віриться, що цей делікатес ми щойно з тобою утнули власноруч. Ну же? Ми же старались. Ти то звик до таких шедеврів, а для мене це не збагненно прекрасно. Я вже просто уявляю собі, як мої діти і гості на пікніку їдять за обидві щоки цю смакоту і вихваляють мене хазяйку. Сто процентов. Так, тепер ми його переложимо. Так. А, з допомогою лопатки. Ох, ти. форму полотенцем. О! Важно все-таки обильно хорошо смазать маслом форму, для того, чтобы он все-таки вышел. Конечно же, мы его сейчас порежем. Красота! Боже, какой он классный! Надо так и обязательно нежный. пробовать. Зараз так и сделаем. Ножичок до Діма, мушу зробити тобі зауваження. Форма була замала, треба було робити вдвічі більший. Він надзвичайно смачний, дуже поживний. Я впевнена, що це може стати основною стравою на пікніку, навколо якої збереться вся родина. Змішайте борошно, яйце, масло, сіль, сметану, воду та замісіть тісто. Накрийте рушником та покладіть тісто у холодильник. Наріжте цибулю. Очистіть, наріжте та обсмажте форель із цибулою на оливковій олії, додайте броколі, сіль, перець і ретельно примішайте, збийте яйце та сіль у блендері, додайте вершки, зробіть лист тіста та покладіть у форму з оливковою олією. На тісто покладіть брокколі та форель, потім влийте суміш із вершками. Додайте зверху тертий сир, запікайте кіш при температурі у 170 градусів 30-35 хвилин. Якою б компанією ви не зібралися на пікнік тісним сімейним колом чи запросити багато друзів? Вам треба подумати над організацією. Тут Дімою ми і станемо у пригоді. Користуйтеся нашими порадами, сміливо експериментуйте із начинками для сендвічів із різновидами кішу. І хай вам буде смачно. Коли річ заходить о пікніки,